Жил в сторожке старый кот. Веку дворников служил, дом хозяйский сторожил. Подметал дорожки, перед домом кошки. У ворот стоял с метлой, посторонних гнал долой. Вот пришли к богатой тетке, 3 племянника-сиротки постучались под окном. чтобы их впустили в дом. Тетя кошка! Тетя кошка! Здесь хотят котята! Ты живешь богато! Покорми нас, кошка! Обогрей немножко! Кто стучит? Сам ворот. Я кошкин дворник, старый кот. Мы кошкины племянники! Вот я вам дам на пряники. У нас племянников не счесть, всем охота пить и есть. Скажи ты нашей тетке, мы круглые сиротки. Станешь без крыши. А пол прогрызли мыши. А ветер дует в щели. А хлеб давно мы съели. Скажи своей хозяйке. Пошли вы, попрошайки. Небось хотите сливок? Вот я вас за загривок. Котята были у ворот, поесть и не просили. Какой позор! Была сама котенком я когда-то. Тогда в соседние дома не лазили котята. Чего от нас они хотят? Бездельники и плуты. Для голодающих котят есть в городе приюты. Нет от племянничков житья, топить их в речке надо. Сейчас придут мои друзья, я буду очень рада. К богатой кошке гость пришел. Известный в городе козел. С женой, седой и строгой. Козой длиннорогой. Петух явился боевой, за ним пришла наседка. И в мягкой шале пуховой пришла свинья, соседка. Козел Козлович, как дела? Я вас давно к себе ждала. Мое почтение, кошка. Промокли мы немножко. Достиг нас дождик на пути. Пришлось по лужам нам идти. Да, мы сегодня с мужем все время шли по лужам. Привет, мой Петя Петушку. Благодарю, кукареку. А вас, кума-наседка, я вижу очень редко. Ходить к вам, право, нелегко. Живете очень далеко. Мы бедные наседки, такие домоседки. Здорово, тетушка свинья. Как ваша милая семья? Спасибо, кошечка. Хрю-хрю, от всей души благодарю. Я и семья покуда живем совсем не худо. Своих малюток-поросят я посылаю в детский сад. Мой муж следит за домом, а я хожу к знакомым. Сейчас пришли вы пятером взглянуть на ваш чудесный дом. О нем весь город говорит. Мой дом для вас всегда открыт.
За ним едят. Вот это стол, на нем сидят. Вот это стул, его едят. Вы ошибаетесь, друзья. Совсем не то сказала я. Зачем вам стулья наши есть? На них вы можете присесть. Хоть мебель съедобная, сидеть на ней удобно. Сказать по правде, мы с козлом есть не привыкли за столом. Мы любим на свободе обедать в огороде. А ты посади свинью за стол, ее ноги положи на стол. Вот потому о вас идет весьма дурная слава. В какую комнату ведет? Вот это дверь направо. Направо шкаф, мои друзья. Я вешаю в нем платье. Налево спаленка моя с лежанкой и кроватью. Смотри, Ирина чистоту, она всегда кладет цвету. А это что? Обновка, стальная мышеловка. Мышей ловить я не люблю, я мышеловкой их ловлю. Чуть только хлопнет крышка, в плен попадает мышка. Коты на родине моей не мастера ловить мышей. Я из семьи заморской, мой прадед кот ангорский. Зажги, Василий, верхний свет и покажи его портрет. Он пушист, как он хорош. Он на меня чуть-чуть похож. Здесь у меня гостиная, ковры и зеркала. Купила пианино я у одного оста. Весною каждый день я беру уроки пения. Смотри, какие зеркала. В каждом вижу я козла. Вам это кажется, друзья, здесь в каждом зеркале свинья. Мне какая-то свинья, ты только мы, петух и я. Нет, свинья! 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 Соседи! Соседи, на каких же пор вести мы будем этот спор? Почтенная хозяйка, ты спой нам и сыграй. Пускай с тобой споет петух, хвалиться неудобно, но у него прекрасный слух, а голос бесподобный. Пою чаще по утрам, проснувшись по насесте. Но если так угодно вам, спою с вами вместе. Я только этого и жду. А спойте песни вроде старинной песни о саду в капустном огороде. Слушай, дура, перестань, весь хозяйство убирать. Ты попробуй, очень вкусно. Точно не жуешь капусту. Вот еще один горшок. Съешь уже быть. Бесподобно. Браво, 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 спели вы на славу. Спойте что-нибудь опять. Нет, давайте танцевать. Я сыграть на пианино котелек для вас могу. Нет, сыграй голубь козлиный. Козю пляску на лугу. Петушиный танец, звонкий мне, пожалуйста, сыграй. Мне, дружок, 3 поросенка. Вальс куриный заваляй. Не могу же я, простите, угодить вам всем за раз. Вы пляшите, что хотите, лишь бы был веселый пляс. Тетя! Тетя кошка! Выйди, кошка! Ты пусти нас ночевать! Уложи нас на кровать! Если не кровать, ляжем на кровать. На скамейку или печь, или на пол можем лечь. А укрой рогожкой. Тетя кошка! Василий кот, завесь окно. Уже становится темно. 200 алиновых свечи, зажги для нас столовой, да разведи огонь в печи. Пожалуйста, слово. Спасибо, Васенька, мой друг. А вы, друзья, садитесь в круг. Найдется
кирпичкой для каждого местечка. Пусть дождь и снег стучатся в стекло, у нас уютно и тепло. Давайте сказку сочиним. Начнет козел, петух за ним, потом коза, за ней свинья, а после курица и я. Ну, начинай. Давным-давно жил-был козел. Клевал пшено, капусту ел. И рыл навоз. И как-то раз яичко снес. Вот он мышей ловить пошел. Козел? Петух, а не козел. Нет, коза, свинья. Такая же курица, как я. Нет, это кошка. Свинья. Друзья, постойте-ка немножко. Уже темно, пора нам в путь. Хозяйке надо отдохнуть. Какой прекрасный был прием. Какой чудесный кошкин дом. Видение от гнезда. О да, прятник хоть куда. Какая вкусная герань. Ах, что ты, дурень, перестань. Спасибо, кошечка Хрю-Хрю. От всей души благодарю. Прошу вас в воскресенье к себе на день рождения. А я прошу в среду пожаловать к обеду. В простом курятнике моем жена усадьбу гребет, а после на насесть подъедем с вами вместе. А мы попросим вас прийти во вторник вечером к 6 на наш пирог козлиный с капустой и малиной. Не забудьте же, я жду. Я обязательно приду. Хоть я и домоседка, и в гости езжу редко. Не забывайте меня. Соседка с нынешнего дня, я вас в года смерти, пожалуйста, поверьте. Ну, кошка моя, прощай. Меня почаще навещай. Прощайте, до свидания. Спасибо за компанию. Я и Василий Старый Кот гостей проводим до ворот. Налево здесь направо, пожалуйте направо. Спускайтесь осторожно, здесь оступиться можно. Прощайте, до свидания. Хозяйка и Василий, усатый старый год, не скоро проводили соседей до ворот. Словечко за словечком и снова разговоры. А дома, перед печкой, огонь прожег ковер. Еще одно мгновение, и легкий огонек, сосновые поленья, опутал, обволок. Собрался по обоям, скарабкался на стол и разлетелся роем золотокрылых пчел. Вернулся под Василий, и кошка вслед за ним, и вдруг заголосили. Пожар! Горим! Горим! Треском, щелканьем и громом. Стал огонь над новым домом. Озирается кругом. Маша с красным рукавом. Как увидели грачи, Это пламя с каланчи. Затрубили. Зазвонили. Тили-тили-тили-тили-тили-тили-мо! Загорелся кошкин дом! Бежит курица с ведром, а за ней по гнезду с помелом бежит петух, поросенок с решетом и козел с фонарем. Тили-бом! Загорелся кошкин дом! эй, пожарная бригада, поторапливаться надо, запрягайте 10 бар, едем на пожар, поскорей без проволочки, наливайте воду в бочки. Стой, свинья, постой, коза, что таращите глаза, воду ведрами носите. Я несла вам воду в Сити, в Новом Сити, в решете, расплескала в суете. Чем пожар тушить мы будем? Где мы воду раздобудем? Стой, пора.
Ой, не видать, как птичка. Ну, а ты тепло мало, прибежать тебе попала. Эй, работнички бобры, разбирайте топоры, балки шаткие крушите, пламя жаркое тушите. Вот уж скоро как свеча загорится каланча. Мы, бобры, народ рабочий, свои бьем с утра до ночи. Поработать мы не прочь, если можем вам помочь. Не мешайте, ротозеи, расходитесь поскорее, что устроили базар, тут не ярмарка, пожар. Все заборы мы обрушим, на земле огонь потушим, не позволим мы огню расползаться по плетью. Погоди, старик бобер, для чего ломать забор? Дом от пламени спасите, наши вещи выносите. Кресло, стулья, зеркала, все горит у нас дотла. Попроси, как Василий, чтобы мебель выносили. Не спасете вы добра, вам себя спасать пора. Вылезайте, кот и кошка, из чердачного окошка. Вылезайте, кот и кошка, из чердачного окошка. Становитесь на карниз, Становитесь на карниз, а с карниза прямо вниз. а с карниза прямо вниз. Дикоброд персидских жалко. Торопись, сделай плохо. Никого ты не найдешь. Ты сама пойдешь. Берегитесь, рухнет крыша. Разбегайтесь кто куда. Что такое? Я не слышу! Вот куда? Беда, беда! Вот тут рухнет Душкин дом! Погорит совсем добро. Где теперь мы будем жить? Что я буду сторожить? Черный дым по ветру стелется. Плачет кошка погорелица. Нет ни дома, ни двора. Ни подушки, ни ковра. Ах, Василий мой, Василий, нас в курятник пригласили. Не пойти ли к петуху, там перина в табуку. Хоть и желтых куриных, все ж перина, как перина. Что ж, хозяюшка, пойдем ночевать в куриный дом. Вот шагает по дороге кот Василий хромоногий. Спотыкаясь, что придет, кошку под руку ведет. На огонь в окошке щурится. Тут живут петух и курица. Так и есть, должно быть тут, петушки сидят, поют. Mãe, это что там отдали? Thank you.
пусти нас свой курятник. Я бы рада и сама прийти к тебе, кума, но мой муж дрожит от злости, если к нам приходят гости. Несговорчивый супруг, как ехинский мой петух. У него такие шпоры, что боюсь вступать не в споры. Ко-ко-ко, кукареку! Нет покоя старику! Спать ложусь я вместе с вами, а встаю с петухами! Не смыкая ночью глаз, полночь петь не в первый раз. Только я глаза закрою, надо петь перед зарею. На заре опять стою, третий раз для вас пою. На часах стою я сутки, а покоя ни минутки. Слышишь, длится мой петух, у него отличный слух. Если он бывает дома, даже с курицей знакомой, не могу я поболтать, чтобы время скоротать. А зачем же в эту среду ты звала меня к обеду? Я звала не навсегда, и сегодня не среда, а живем мы тесновато. У меня растут цыплята, молодые петушки, драчуны, озорники, горлодеры, забияки, целый день проводят драки. Вот, смотри, дерутся снова. Кукареку, бейте Бога! Тебе я его пробью! Кукареку, заклюет! Ах, разбойники, злодеи, уходи, кума, скорее, коль у них начнется бой, попадет и нам с тобой. Эй, держи кота и кошку! Дай брос на дорожку! Бью кошки и кота! Ух, и перья из хвоста! Что ж, пора нам, милый Вася, убираться во свояси. Постучи в соседний дом, там живут коза с котлом. Что ж, хозяюшка, сколько не весело будет дома. Вот перед ними старый дом на горке у реки. Коза с козлом перед окном. Играют в дураки. Ты с ума сошла, коза? Вёшь десятку и туза? Что ворчишь ты бестолковый? Десятку и бубновый, бубны козыри у нас. Бубны были в прошлый раз, а теперь наш козырь крестик. Попади ты с ними вместе. Надоело мне игра, да и спать до пора. Нынче за этим я устала. Нет, начнем игру сначала. Кто останется из нас дураков на этот раз? И без карт я это знаю. Ты потише, забодаю. Борода твоя долга, да не выросли рога. У меня длиннее вдвое. Живо справлюсь я с тобою. Ты уж лучше не шути. Эй,
Эй, хозяюшка, пусти. Это я, и Вася дворник. Я звала к себе во вторник. Долго ждать мы не могли. Раньше времени пришли. Добрый вечер, я вам рада, но чего от нас вам надо? На дворе и дождь, и снег. Ты пусти нас на ночлег. Не открывайте в нашем доме. Можем спать и на соломе. Не жалей для нас упад. Вы спросите у козла. Мой козел хоть и безрогий, но хозяин очень строгий. Что ты скажешь нам, сосед? Говорит, что место. Мне сейчас когда сказала, что у нас тут места мало. Не могу я спать, но рогатый. Шутит, видно, борода. Да, у нас здесь тесновато. Послушайтесь как свиньи. Место есть в ее жилье. А то пойдете влево, дойдете вы до хлеба. Что же, Васенька, пойдем? Постучимся в третий дом. Ох, как тяжко быть без крова. До свидания. Будь здорова. Что же делать нам, Василий? За порог нас не пустили. Наши прежние друзья. Что-то скажет нам свинья. Вот забор, ее хат, смотрим плотно поросят. Есть толстые поросят, все по лавочкам спят, все по лавочкам спят. И глуханочек спят. Вот как весело поет. Мы нашли с тобой приют. Постучимся к ним в окошко. Кто стучится? Вот кошка. Пусти меня, свинья. Я осталась без житья. Буду мыть тебе посуду. Поросят качать я буду. Не твоя кума печаль, поросят моих качать. А помойная корыта, хорошо хоть и не мыта. Не могу я вас пустить, в нашем доме погостить. Нам самим простора мало, повернуться негде стало. Велика моя семья, муж кабан, да я свинья. Да еще у нас десяток малолетних поросяток. Есть просторнее дома, постучись туда, кума. Василий мой, Василий, и сюда нас не пустили. Обошли мы целый свет, нам нигде приюта нет. Вот напротив чья-то хата. И темна и тесновата. Нет мало. Кто живет в этой хате с края? Землю, кажется, посылает. Кто живет в этой хате с края? Я и сам еще не знаю. Попытаемся опять погрузиться ночевать. Вот шагает по дороге кот Василий Хромоногий. Спотыкаясь, чуть придет, кошку под руку ведет. Вниз спускается дорожка, а потом бежит на скат. И не знает тетя кошка, что в избушке. О, кошка. Трое маленьких котят. Под окошечком сидят. Слышат малые, что кто-то. Постучался к ним в ворота. Кто там стучится у ворот? Я кошки говорю, прошу вас ночлега, укройте нас от снега. А кот Василий, это ты? С тобою тетя кошка?
А мы везде до темноты стучались к вам в окошко. Ты не открыл для нас вчера калитки, старый дворник. Какой дворник из двора? Да нынче песня дворник. Простите, если я была пред вами виновата. Не верь, наш дом сгорел дотла. Пустите нас, котят. Я навсегда забыть готов обиды и насмешки. Но для блуждающих котов есть в городе ночлежки. Мне до ночлежки не дойти. Я вся дрожу от ветра. Туда упольно по пути 4 километра. А по короткому пути туда и вовсе не дойти. Ну что ты скажешь, старший брат? Открыть ли их ворота? Сказать по совести, назад прийти нам неохота. Ну что ж поделать, дождь и снег, нельзя же быть без крова. Кто сам просился на ночлег, скорей поймет другого. Кто знает, как мокра вода, как страшен холод лютый, тот не оставит никогда прохожих без приюта. Да ведь у нас убогий дом. Ни печки нет, ни крыши. Почти под небом мы живем. А пол прогрызли мыши. А мы, ребята, вчетвером, а вот починим старый дом. Я и печники буду, и на мышей похожу. Я буду вам вторая мать. Умею сливки я снимать. Мышей ловить я буду, мыть языком посуду. Пустите бедную родню. Да я вас тут и не гоню. Хоть у нас и тесно, хоть у нас и скудно, но найти на место для гостей нетрудно. Ведь у нас убогий дом. Ни печки нет, ни крыши. Почти под небом мы живем, а пол прогрызли мыши. Нет у нас подушки, нет и одеяла. Жмемся мы друг к другу, чтоб теплее стало. Жметесь вы друг к дружке, бедные котята. Шальму о подушке не дали когда-то. Не дали кровати, не дали перин. Было бы очень, кстати, нынче потрудно. Сахнет ваша тетя, да и я просто. Может быть, найдется яйца нам на ужин. Вот сухая корка, можем поделиться. Вот для вас ведерко полная водицы. Хоть у нас и тесно, хоть у нас и скудно, но найти на место для гостей нетрудно. Спать мне хочется, нет мочи. Наконец нашла я дом. Ну, друзья, спокойной ночи. Тили, тили, тили-бом. Бим-бом, или-бом, тут на свете кошкин дом. Справа слева крыльца, красные перильца, ставинки резные, окна расписные. Тили-тили, тили-бом, погорел у кошки дом. Не найти его примет. То ли был он, то ли нет. А идет у нас молва, кошка старая жива, у племянников живет, домоседку и слабет. Уж такая домоседка из ворот выходит редко. Ловит в погребы мышей, дома нянчит малышей. Поумнел и старый кот, он совсем уже не тот. Днем он ходит на работу, темной ночью на охоту. Целый вечер напролет детям песенки поет. Скоро вырастут сиротки, станут больше старой тетки. Тесно жить им впятером, нужно ставить новый дом. И племену ставить нужно. Ну-ка, дружно, ну-ка. Сильно всей семьей четвером будем строить новый дом. Рядом рядом бревна, мы положим ровно. Вот и печка, и труба, на печка два столба. Остался Чердачок построим, золотом дом покроем. Щелки паклею забьем. И готов наш новый дом. Завтра будет новоселье. будет веселье. Приходите в новый дом.
приглашается исполняющая обязанности заместителя директора по организационно-массовой работе Дворца детского творчества Тумусова Туяра Николаевна. Дорогие наши артисты, я вам прямо так и хочу подчеркнуть, артисты, сегодня говорили, они не профессионалы, но мы с вами убедились, профессионализм на высоте. Мы хотим вас очень поздравить с этим, что у нас случилась прекрасная премьера накануне Дня труда. Представляете, ребята у нас огромные труженики. Давайте поаплодируем нашим ребятам. И хочется выразить огромную благодарность родителям, которые тоже терпели, трудились вместе с такими замечательными артистами. Я так думаю, уже первый шаг в будущей, возможно, профессии уже проложен на ура. И я бы хотела пригласить сюда нашего режиссера-постановщика Шумкин Илья Романович. Представляете, возглавил он группу «Амигос» театральную буквально после Нового года. И смотрите, какая у нас красивая сказка получилась, да? Эту сказку все мы знаем с глубокого детства, но сегодня я так повернулась, посмотрела, у многих даже слеза прошибла, и так было трогательно, и замечательная у вас постановка получилась, все получилось, поэтому я под ваши аплодисменты хочу поблагодарить Илью Романовича и вручить целый ворох сертификатов, которые он, конечно же, вручит нашим артистам, и небольшие подарки от нашего директора Татьяны Ивановны. Дорогие друзья, с наступающими вас весенними праздниками! Пускай вам сопутствует только удача и творческое вдохновение. Дорогие друзья, подождите, не расходитесь. Я хочу выразить огромную благодарность нашим работникам, которые мне помогали с детьми сделать этот спектакль. Несмотря на все технические сложности, мы таки его сделали. Огромное спасибо Вячеславу Леонидовичу, Ивану Ивановичу. Огромное спасибо тем людям, которые шили нам костюмы. К несчастью, я не знаю, как их всех зовут, но они нам очень-очень помогли. Без них бы мы этого не сделали. Отдельное спасибо Екатерине Сергеевне Зориной. Катя, выйди, пожалуйста, сюда. Благодаря ее стараниям артисты у нас сегодня выглядели именно так. Прически и грим сделала она. Спасибо тебе огромное, Катя. И также меня просили ребята их позвать. Наши одни из самых главных артистов, Александра и Дарья, тоже хотят нам что-то сказать. Мы хотим выразить огромную благодарность Екатерине Сергеевне, которая сделала весь этот прекрасный грим и прически. Без нее всего этого бы не было. Повторюсь, спасибо вам огромное. Вы лучшие, мы вас любим. Мы не могли обделить нашего любимого Илью Романовича Шумкина, и поэтому вам тоже подарочек за все ваши старания. Эта неделя была сложная, тяжелая, но вы справились. Если бы не вы, мы бы не поставили этот спектакль. Огромное вам спасибо. Еще раз огромное спасибо вам, ребята. И эти аплодисменты вам. Вы большие молодцы.